Добрый день, мои дорогие! И снова с вами я, Анжела. Сегодня я хотела бы с вами поговорить о такой болезни, как кашель. И как же можно убрать кашель с помощью суджок. Кашель бывает разным. Вот у меня, к примеру, был коклюш. У вас когда-нибудь был коклюш? В народе его называют коклюш, а правильно коклюш. Так вот этот кашель, задыхаешься, и так и кажется, что сейчас просто вырвет. А у некоторых это прям выходит, это ужасный кашель. Почему он начинается? Почему, например, у моего супруга не было этого кашля, а у меня был? У кого-то в доме есть, я имею в виду, а у кого-то нет. Понимаете, когда мы кашляем, значит, что-то не в порядке у нас самих. Если эта инфекция поразила, бронхи так расслабились, да, что вот выдают этот кашель от нехватки воздуха. Перед тем, как у меня начался коклюш, я ходила и я хотела вздохнуть этот воздух, мне его не хватало. Знаете, что происходит? Обратите внимание на свою жизнь, если вы кашляете. Как вы живете? Возможно, кто-то вторгается в ваше личное пространство, и вы не можете выразить, дать отпор. Не обязательно в личном, нет. Это может быть и в работе. Здесь вам не дают рта открыть, да? Вам не хватает воздуха, вы хотите выразить, да, себя, а здесь не получается. И вам приходится отмалчиваться, а хочется же высказать. И вот вы начинаете гавкать. И вот тому подобное. Так как же избавиться от этого? Во-первых, проработать себя, посмотреть, какие люди рядом. Это и в личном, и на работе, и рядышком. Кто находится и что в вашей жизни. Успокойтесь, да, ну, не нравится вам что-то, уйдите от них, да, выгоните их. Можно многое что сделать. Так вот, давайте теперь поговорим о лечении. Как же можно избавиться с помощью суджок от кашля? Как я уже говорила, перед процедурой желательно, вообще-то надо, давайте здесь будет надо сделать, потому что это процесс не одного дня, вы будете его делать от 5 до 10 дней, и у вас будет результат колоссальный. Я вот сколько с вами разговариваю, я еще не сделала. Вот, кашель у меня прошел, и я избавилась от него. А все-таки коклюш, он держится до 8 месяцев. Не дай бог, чтобы вы это знали, да, но знайте, если не знали, что этот кашель, от этого кашля очень тяжело избавиться. Так вот, нужно нам такой мячик и помассажировать руки. Можно взять вот такой массажерчик, помассажируйте себе руки. Смотрите, как вам удобно. Вообще-то женщинам желательно на правой руке, это моя правая рука, а мужчинам на левой руке. Ну, как вам удобно? Я работала с левой рукой, потому что я правша, и мне неудобно было саму себя лечить именно на правой руке. Так вот, когда вы промассажировали все, вот эта вот штучка, почему я вам говорю, конечно, можно и шариком. Вот наш самодельный шарик. Вот. Обязательно промассажируйте с этой стороны, потому что это все-таки тело. Когда вы работаете с рукой или с ногой, мой вам совет, не работайте с рукой и с ногой, а работайте как с телом. Здесь есть биологические точки соответствия. Почему я сюда показываю? Потому что именно с этим местом мы сейчас и будем работать. Как вы уже помните, это место легких. Вот вам образец. Видите? Это место легких. Вот здесь у нас бронхи, соответственно, мы будем
именно с этой частью работать, и с горлышком тоже. Еще мы будем работать с позвоночником. Позвоночник у нас на ян стороне. Это инь, это мягкая область, это ян. Именно тыльная сторона. С позвоночником будем работать. Ну, все по порядку. Так вот, когда вы промассажировали все, обязательно колечком. С этим колечком, массажное наше колечко, нужно работать не только перед этой процедурой, а вообще просыпаетесь, заварили себе чашечку кофе или чая, или горячего молока, кто что предпочитает, и поработайте, помассируйте себе пальчики, вы будете энергией заполнены. Но перед этой процедурой обязательно проработайте каждый пальчик на обоих руках или на обеих, неважно, вы меня поняли. Затем нужно прогреть, обязательно прогреть моксой. Вот такая вот мокса, это сигара, она вообще очень большая, я просто работаю с этой сигарой. Я купила себе такой, как тушильник, он держит эту сигару. Поджигайте ее. Если у вас нету сигары, такие сигары продаются. Есть маленькие моксы, это называется моксы. Есть маленькие моксы, такие точечные, но мне больше нравится именно такая сигара. Ну, я и пользуюсь маленькими. Но маленькими можно получить ожог, я вас предупреждаю. Ну, бывает и такое. Можно взять простую сигарету, именно никотиновую, прожечь, прогреть немножко эту область. Или аромапалочку. Но аромапалочка там вообще практически нету жара, а нам нужно прогреть. Все-таки кашель – это какой-то идет воспалительный процесс у нас в бронхах. И отсюда у нас идет кашель. Так вот, вы когда все это прогрели, прогреть нужно область, я не буду зажигать, хорошо, прогреть нужно область легких, нашего горлышка, обязательно зону пупка, я уже напачкалась, обязательно зону пупка, чтобы ее точно найти, зажмите кулачок сильно-сильно, и вот точка, безымянный палец, ноготь безымянного пальца вам прям покажет, да, точку вашего пупка. Прогрейте. Почему? Потому что здесь у нас вся энергия. Мы зарождались именно оттуда, от пуповины. Даже когда операцию делают, всегда пупок обходит и дальше. Его никогда не трогают, там вся наша энергия. Так вот, прогрели зону легких, бронхов, горлышко, прогрейте вот эту часть, зону пупка. Еще нужно прогреть зону позвоночника. Вот отсюда у нас начинается позвоночник. И если это голова, то обратите внимание, видите, здесь у нас идет прям вот так. Прогрейте вот эту область, не поленитесь, можете прогреть и здесь весь позвоночник. Почему? Потому что точки в позвоночнике, которые отвечают за бронхи легкие, именно в этой области. Именно какие точки, почему так, я это все объясняю на курсе. Так вот, а для вас так элементарно, чтобы вы могли себе помочь. Прогрели. Можно взять ногу. Также посмотрите, нога наша, здесь легкие, и, соответственно, вот здесь у нас идет позвоночник. Сначала вы прогреваете именно вот эту часть, после вы прогреваете вот эту часть. Вот именно такого плана. Чуть-чуть наискосок. Вы прям увидите, да, по своей ножке, где именно позвоночник проходит, там будет у вас боль. Чтобы нащупать именно боль, проверьте себе вот здесь, прям полностью
пройдите вот это место, и у вас будет такая болезненная точка. И вот здесь. После того, как вы нащупали, мы начинаем лечение. Вы уже знаете эти точки, но чтобы не ошибиться, для вас я приготовила, чтобы как вам удобно было. На зону прогретую легких приклейте перцовый лейкопластырь. Вот он в аптеке продается. Ну, вы знаете, да? Отклеиваете и приклеиваете на зону легких на ночь. И проспите. Будет так тепло вам, хорошо. Можете взять пакетный горчишник, отрезать его, соответственно, намочить и приложить. Приложите сюда, и пусть это всю ночь простоит. Потом сделайте вот такой вот на лейкопластырь, наклейте семена. Вам понадобятся семена. Такие, у меня их много, видите, здесь и чечевица есть, и маш, и фасоль. Каждое семя, оно хорошо помогает. Я вам вот сюда приклеила гречку, видите? И приклейте ее, вот это место, сейчас, минуточку, чтобы вам было понятнее. Одной чуть-чуть неудобно. Я тороплюсь как будто, чтобы вам быстрее показать. Приклейте вот так, таким образом. Ну, не буду уже здесь прям аппликации делать, чтобы вам было понятно. Вот, видите, таким образом. И вот так массажируйте прямо по всему позвоночнику. Это будет прекрасно. Но с лейкопластырем, с пластырем перцовым и с горчишниками я бы вам посоветовала использовать вашу ногу. Но вот по ноге уже действительно левая нога – это мужчина, правая нога – это женщина. Для женщин используйте ножку, наклейте, сейчас, минуточку, наклейте себе на вот эту область пластырь или горчишник, как вам удобно будет, прямо на эту область. Носочки оденьте и оставьте, идите на работу, в школу, в садик, кто куда пойдет, вот пусть это и прогревает. И вот на это место приклейте обязательно вот эти семена. И, соответственно, массажируйте зону позвоночника. Позвоночник у нас отвечает за все болезни. Там у нас энергия течет. И, соответственно, там это наш ствол, да. Если вы поработаете с позвоночником, это будет великолепно, просто великолепно. И так вы продолжаете 5-10 дней. Почему так долго? Возможно, если это коклюш, то это где-то около недели уйдет. Через неделю у меня прям стало все проходить. Не то, что проходить, а прошло. Вот, в течение 7 дней я избавилась. Таблетки мне никакие не помогали. А это, о чудо, суджок. Попробуйте, и я думаю, вам понравится. И вы полюбите суджок. Вы сможете себе помочь и своим близким, родственникам, друзьям. Ну, а на этом все. Спасибо большое за внимание. Удачного дня, вечера вам. Будьте здоровы, дорогие мои. До свидания.